Вкусного всем! Будем готовить самый-самый малокалорийный суп. Он в два раза менее калорийен, чем постный борщ. Самый-самый японский. Это наиболее распространенный суп в Японии. Да и, пожалуй, номер один вообще среди всех японских блюд домашнего меню обычного японца. Это очень вкусно, сытно и ароматно. И главное, жутко полезно. В этом супе по микроэлементам есть все. Вот вообще все, что необходимо человеку для полноценной жизни причем с запасом на неделю. Так что его просто необходимо готовить хотя бы раз в 7 дней. И он очень быстро готовится. Если упростить рецепт, вообще речь о минутах. Но об этом позже, а пока что надо, помимо пасты мясо, именем которой назван этот суп, в него, чтобы сделать его совсем японским, добавляют бульон даси или даши. Мы его будем делать на основе сухого бульона хандаши, и чтобы не возвращаться затем к специям, еще будем использовать паприку. Хотя у аутентичнее было бы приправа кура сетими. Но у нас нету этой самой сетими, не продают. Также в нашем, отмечу рецепте, будет использоваться водоросли вакамы и просто сушеная ламинария. Немного хека, немного лука репчатого и зеленого и немножко картофеля. Как всегда начнем с подготовки. Очистим хек от косточек и плавников. И хребта. Сделав для начала разрезы по обеим сторонам каждого из плавников, а затем удалив кожу, срежем филе с хребта. И первое замечание, хекс здесь совсем не обязателен. Вы можете его не класть или заменить любой другой рыбой. Или морепродуктами, или даже мясом. Я люблю сытное мясо, поэтому кладу рыбу или готовое мясо. Картофель нарежем мелкими кубиками который опять же не обязательный ингредиент. Но в большинстве случаев дома японцы его добавляют. Лук также нарежем небольшими кубиками. Он не всегда встречается, наравне с ним добавляют шпинат, капусту, цикорий. Меленько зеленый лучок и побежали варить. Это быстрый суп. В кипяток на среднем огне засыпаем картофель и репчатый лук. Закипело и добавляем рыбку и овощам мелко нарезанным и рыбе варится несколько минут достаточно. Добавим водоросли, обычную сушеную ламинарию и вакаме. Они совершенно разные, хоть и все это водоросли. Ламинария чемпион по микроэлементам, особенно по калию, йоду, кобальту и кремнию, витамину К и В5 и В12. А вот вакаме содержит фукоксантин, снижающий вес, разрушающий жировые клетки который помогает снизить уровень холестерина и еще кучу всего полезного. Когда картофель размягчился, почти готов, минут 5 для такого размера картошки, добавляем доси. Это сухой гранулированный рыбный бульон. Его варят, как правило, из стружки тунца и водоросли комбу, ламинарии. И пасту мясо, в нашем случае светлую пасту синцю мисо или у нас называют еще широ мисо. Она используется в основном как раз для таких супов, но можно и темную пасту. Паста мисо просто концентрат витамина Е, изофлавинов и всех остальных микроэлементов, что не представлены в водорослях. Перемешиваем до растворения пасты и гранул бульон. Кстати, в Японии приобрел сумасшедшую популярность суп мисо, который готовят как кофе в стаканчиках за минуту-две. Кипяченая вода проходит через смесь водорослей, комбу, стружки тунца, она называется бонита, и пасты мясо, что заодно растворяется. Ну как в кофемашине. Добавляют овощи, высушенные и размолотые в порошок, и получается насыщенный стаканчик супа. Быстро и сытно. А мы добавим паприку, перемешаем, доведем до кипения и выключим огонь. Вот такая вкусняшка за 10 минут, включая подготовку. Есть научное обоснование, что такой суп снижает давление, понижает уровень холестерина и является диетическим продуктом, замедляющим старение. Можно приготовить на обед или завтрак или ужин. В Японии нет правила на сей счет. Иногда в суп вовсе ничего не кладут, бульон смешали с мясо и суп готов. Мы добавили овощи, чтобы сделать его сытнее, добавили рыбу, чтобы сделать его богаче, но все это наши добавки, а ваши вы создадите сами. Для этого супа нет правил. Доси, мясо и далее ваша фантазия. Можно хоть жареную курицу класть, или яйца, или грибы, или свеклу. Кстати, необходимо будет попробовать что-то вроде японского борща сделать. Добавка со свеклой в Японии сейчас популярна, ярко-бордовый мясо. Хотя нас таким уже не удивишь. Приятного аппетита! Или по-японски «Итадакимас»! что буквально смиренно принимаю. А вам спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!